ассалам алейкум. В общем, всем привет! Сейчас буду я делать распаковку из Яндекс сайта. В общем, я, честно сказать, даже не думала, что мама что-то либо закажет. Но, в общем, у меня сейчас еще, ребят, произошла такая проблема. То есть, что-то у меня, в общем, в руках было 2000, я как бы ему подаю, а у него все на безналах. То есть, как бы ему сдачи сдать вообще никак, понимаете? И, в общем, я пошла по соседям, и мне, короче, 1000 разменяли по соткам. И я еще там стояли, короче, мне сейчас стыдно жутко, потому что, ну, я, понимаете, я всегда привыкла, когда, ну, типа, я выхожу, мне всегда сдают сдачу, а тут, типа, нет. Тут, типа, это так не работает, ну, короче, я вообще, я даже трясет слегка, потому что я не любитель вот этого вот, когда какие-то либо там проблемы происходят. Вот, ну, в общем, мы первый раз заказываем, хотя, в принципе, это можно было заказать все здесь. Вот, ну, в общем, как бы мама захотела именно здесь, точнее, там попробовать. И эта посылка вроде как и шла из Москвы, я не знаю, как это вообще работает. И что, мы первый раз, вот, потому что у мамы сразу разбежались глаза, типа, ой, типа, что такое, как там. И, в общем, ей очень сильно это понравилось. Мне кажется, что я что-то делаю неправильно. Да, наверное, нужны эти штуки. Я как раз вам сейчас, ребят, покажу еще стенку, которую я сделала с обоями. На самом деле, ребят, наплевать, клейкие обои или не клейкие, но, короче, это все равно очень сильно тяжело. И получается так, то что... Короче, я это все приклеила, но это ужас, ребят. Просто я имею в виду тем, что это все не очень сильно удобно. Нужно иметь много опыта в этом. И, короче... У нас было 6 рулонов, 2 рулона я испортила, мы выкинули, и осталось у нас еще 2 или 3 рулона, ну, короче, мы там низ подклеим, и тогда уже заклеим эти обои. Они, как вообще эта коробка идет? В общем, сейчас вам, ребят, покажу, в общем, коробка уже открыта, в общем, вот такой вот детский сувенир. Конфеты, вот такой детский сувенир. Ну, обычные конфеты, они просто здесь очень сильно много. Вот, далее конфеты Каркунов из темного и молочного шоколада. Вот, здесь вышло, в общем, на 1275, и здесь, в принципе, одно сладкое. В общем, вот такие вот печенья, оно очень воздушное, от Любятова, клубничное, интересное. Далее вот такие вот коктейли, то есть на каждый день. Вот, сейчас вам покажу. Вот такие вот, то есть шоколад, вот такие коктейли. Их здесь 10 штук, да, вроде? 12. 12 штук. Вот. Так, далее вот такое вот печенье. Посмотрите, вот такое печенье. Оно здесь очень сильно разное, интересное. Вот. Так, и идет у нас последнее, это соки. То есть их здесь много, кстати, упаковано все хорошо, то что без ножниц не обойтись. Так, сейчас мы откроем. Да, вообще, потому что типа она может разбиться, и прям вот так упаковали жестко прям. Ай. О, какое. Смотрите, сколько их здесь. В общем, они вот такие тоже мини. Такой сок. Апельсин. Россия. В общем, интересно будет попробовать, как бы я вроде видела. Сок без сахара. Сок без сахара. В общем, я видела вроде их в магазине, но я не помню, пробовали мы или Да. Их очень много. Они бывают и вишневые, они бывают и ананасовые, слышишь? No. Они бывают разных сортов. Их очень много, коллекция большая, и они без сахара. Вот что самое. Не знаю, правда, на чем они, но без сахара. Ну, посмотрим. Так, значит, сейчас мы возьмем вот эти соки. Сейчас будем это все мыть, как обычно. Раньше бы мы не мыли, все это поставили бы удобно бы, да? Прям в коробках бы. Надо это все Ну, раньше. Наплевать. Вот, ну нормально.
если на каждый день, то удобно. Ну, в принципе, даже, ну, не то, что каждый день, а примерно, когда тебе захочется, типа, особенно летом, удобно. Да, прям вообще можно убиться ими, если их каждый день употреблять. Так. Самое интересное это печенье, потому что я думала, что оно не будет таким, но оно, посмотрите, какое оно реально очень сильно интересное и разное. Набор. Да, это набор. Набор разных... номер 3 он называется. А там еще есть, да? Остров изобилия. Остров изобилия, набор номер 3. Набор А, кстати, вот по датам изготовления, вот интересно, сроки годности здесь все хорошие, соблюдены? Изготовлено и упаковано 11.02.2021. Ну, значит, нормально. Да, потому что все равно долго. А соки? Вот. Соки до 22.08.21. Ну, нормально. Изготовили их 23.02. Не стирается. Да. Кстати, большой ассортимент этих соков там предоставлен на Яндекс.Маркете. Очень вот этих соков тоже очень много. 11.07 и 19.0. Так, до 19.09.2021. Ну, все нормально, все. Да. Ну, потому что понятно, что как бы это все будет проверяться, что тут. Соки, да, так, до 22.02.2022. Ну, потому понятно. что химия. Да, хоть и Вот. без сахара. Да, ну, в общем, вот так вот, ребят, такая распаковочка. Хотела вам еще показать. Как раз иди сюда. Обои. В общем, ребят, они здесь не все. То есть, как бы, потому что здесь нужно, видите, вот эту штуку подклеить, и тогда уже там продолжится процесс. В общем, вот так получилось. И на самом деле, ребят, это очень сильно сложно. И нужно как бы уже иметь опыт, но у меня еще осталось 2 или 3 рулона как раз вот на низ. Так что так, вот такие кирпичики. Но если смотреть, допустим, с камеры, а не приглядываться, то не видно ничего такого. Типа все идеально аккуратно. А на самом деле, как бы есть всякие такие вот штучечки. Вот. Но прикольно. В принципе, это не так будет заметно, если, к примеру, здесь сфоткаться или там снимать что-то. Либо вообще, в общем, классно, классно. Да, в общем, классно. Ну все, теперь все мыть. Да, все мыть. И потом, если вдруг мы все равно за раз как бы не съедим, поэтому дегустировать, может быть, у меня получится, потому что это может быть что-то замечать, потому что за раз это не съешь, поэтому все, идем. Всем пока. Вот, ребят, мы уже все вымыли. Господи, вот. Вот столько соков, вот конфеты, вот так они выглядят. Вот эти вот печенья. Ну, такие обычные, просто со вкусом. И внизу тоже вот такие конфетки. Детский сувенир вообще классный. Да, вот И она. для детей они все же с разной начинкой. Да, вот, да. Там львы, там всякие букашки, таракашки. Я вообще их лично обожаю. Вот для ребенка, смотрите, вот для ребенка вот такую прелесть, да, ты всегда не знаешь, что ты откроешь. Конечно, шоколад не очень хорошего качества, но сам шоколад пальмовый, начинки тоже. Но вот, ну, радостно просто. И коктейли в холодильнике. Да, коктейли у нас вот в холодильнике убрали. Их еле-еле перемыла, ребят. Посмотрите, сколько они занимают места, кстати. Вообще, и, знаете, ну, я не знаю. Их точно на очень сильно долго хватит просто. Да. Так что такие мнямки, такие сладости и вкусняшки. Вот, первый раз такое заказываем. Приезжали к нам то ли с Ярославля, то ли с Москвы, я так и не поняла. Но, в общем, мы не первые, кто заказываем, потому что можно отслеживать заказ и отслеживать вообще самого курьера, естественно. И как бы там много кто заказывал. Вот, не только мы, поэтому, значит, таким пользуются, такой любят. Вот, но это прикольно, ребят, сразу взять и накупить, да, хотя подумать только, у нас это есть, да, в магазинах бери, не хочу, но тут все-таки как сразу пачка типа идет, поэтому интересно попробовать все-таки, и такое я тоже никогда не пробовала, так что сейчас буду дегустировать, вот, так что всем огромное спасибо за просмотр, всем пока и до новых встреч.